Всем привет! Начинаю новый влог. Сегодня пойдем в поликлинику. Собираемся вот. У нас на 10:40 прием. Вот ждем нашего папу. Он позвонил, сказал то, что у них сегодня вынужденный выходной. Заказчик до сих пор не привез материалы, и они не могут ничего делать. Вот. Поэтому он поехал сейчас мотор для машинки смотреть. Два, говорит, посмотрел, они не подходят. Вот, поехал сейчас еще в одно место посмотрит, и еще одно место есть, если вдруг этот тоже не подойдет, еще один есть, но туда только к 12 нужно подъехать. Свозит нас в поликлинику с Ильюшкой. Вот, что еще у нас сегодня? Так, особо планом ничего. Нужно еще будет собрать дорогу Эмиля. Он у меня завтра едет в Набережные Челны, в дельфинарий. И не помню, как называется, что-то типа детского городка. Вот с профессией не связано. И ты поедешь когда-нибудь. Вместе с Эмилем хочешь? Угу. Вот, поэтому нужно будет вечером сходить, что-то купить в дорогу. Вчера заехали в Фикс Прайс, купили сок и воду. Какой сок? Сок с трубочкой же покупали мы вчера тебе. Вот. Что еще у нас сегодня? Покушать приготовим. Сейчас в поликлинике приедем. У меня бульон есть. Заправлю. Рассольник, наверное, сделаю. И что? Сейчас налью. И все. Особо дел, скажем так, никаких нет на сегодня. Куда? В магазин? Пойдем в магазин. До 24-го нам продлили больничный. Пойдем. Стой, машинки там ездят. Стой. Олья, стой. Все, приехали с поликлиники. Сейчас быстренько пообедаем. Папе я уже разогрела. Он в комнату забрал. Смотрит, что тут как в этом. За компьютером сидит. Сейчас разогрею. И тоже с Алиюшкой покушаем. И будем заниматься домашними делами. Какими? Какими? Да. Не знаю. Посмотрим. Дел много. Да? Рисовать? Рисовать, конечно. Тоже домашнее дело, да? У нас полдник. Решила на полдник горячие бутерброды просто с сыром. Там еще одна тарелочка разогревается. Сейчас чай попьем и поедем с мужем по делам. Еще в одном... Ты тоже хочешь? Вот еще в одном месте надо посмотреть двигатель для стиралки. И поедем. Надо купить Эмилю новую футболку, а то завтра в поездку. Ну, футболки, скажем так, не очень у него хорошие. Вот. И покушать еще. В дорогу купим. Да? Да, чтобы в деревню ехать. Чтобы в деревню ехать? Да. Ладно. Приехали в Ленту. Купили порошок. И пойдем сейчас Эмилю вкусняшки какие-нибудь в дорогу купим. Да? А для чего купили порошок? Для новой стиралки. Потом дома покажу. Так мы не нашли мотор для стиралки. Нашли, но только за полстоимости новой машинки. Ну да, очень дорогой. Вот. Вот эта машинка все равно уже не новая.
сколько мы ее уже раз 5 чинили. О, если не больше. Ну, то одно, то другое ломается. Но. Поэтому мы купили новую стиральную машину и решила покупать в капсулах, потому что порошок в последнее время он у нас вообще не растворяется. Я не знаю, видимо, из-за жесткости воды или сам порошок такой дурацкий. Вот. Это мы просто гуляем. Да, папа? Мы тут ничего не смотрим. Выключай давай. Ничего не смотрим. Выключай свою, когда выключишь. Все, занесли мы ее домой. Вот, сейчас будем устанавливать. Конечно, купили. Сломалась. Сломалась, да. Другая. Другая, да. Она у нас уже старенькая, она у нас уже была, ей лет 13, наверное, было. Да. Взяли, конечно, мы ее в рассрочку. Не в кредит, в рассрочку. Там переплаты вообще практически нет. 99 рублей, что ли, идет переплата. Вот, взяли на 1,5 года. Не ковыряй, не ковыряй. Сейчас папа поставит ее. Сейчас будем соединять. Она грязная, просто ручки только потом помой, ладно? Угу. Салфетки у Эльмира в портфеле, по-моему. Он убрал. Да, да. Эльмир, у тебя в портфеле салфетки? Все, будем сейчас устанавливать. Все, установили мы машинку. Она уже стирает. Ну, как стирает? Запустили функцию очистки барабана. Здесь такая вот есть функция. На нашей, кстати, такой функции не было. Вот. Она узкая, 45 сантиметров, но как бы барабан у нее очень такой большой. Думаю, то, что должно нам и этой тоже хватить. По загрузке она такая же, как та, только та была широкая, а эта узкая. Вот. Ну, как бы стирает нормально, не шумно, очень быстро набирает воду, сливает очень быстро. Много программ. Хотя по опыту всегда пользуешься одной-двумя. Ну, третья минимальная там стирка по времени. Вот. Очень удобно. Кстати, здесь есть функция отложенного полоскания, то есть, точнее, отжима. То есть, если вы знаете, что не будете развешивать до той поры, пока она стирает, достирает, она оставляет это в воде, ну, если такую функцию применять, для того, чтобы белье не мялось. А когда уже, например, приходите домой, нажимаете кнопку, она это все прополаскивает, сливает, отжимает, и уже можно развесить. Вот. Ну, не знаю, буду я этим пользоваться, нет, но такая вот есть функция. Машинка, она как бы недорогая, но на сегодняшний день, но для нас как бы она и не дешевая. Раньше, например, за эту цену считалось, что дорогую машинку покупаешь, а сейчас она находится в самых верхних рядах по цене, то есть не такая уж дешевле там были, но совсем простые. То есть на 4 килограмма, на 4 килограмма для нас это мало. Вот, и отжим не очень хороший, поэтому выбрали вот такую. Еще предстоит сегодня уборка, нужно будет почистить эту ванну, потому что когда здесь все разбирали, все детали, Эвар прочищал тут и шланги, все прочищали. Все было, кстати, после последнего ремонта она очень забилась камнем. Даже не камнем, а нерастворимым порошком, который вот и превращается вот в этот вот камень. Очень странно. Хотя
когда мы последний раз ее разбирали, примерно год назад, тоже ремонтировали, меняли щетки. Не было такого количества вот, нерастворенного порошка. А здесь прям везде, и в насосе, и везде ужас, просто что-то творилось. Вот, поэтому, во-первых, надо сменить этот порошок. Ну, потому что покупаю в Светофоре, в Победе, поэтому дешевый. Закинула я уже стирать белье. Очистка закончилась. И закинула стирать белье. Взяла эти капсулы лентовские. Попробую их. Хорошие, нехорошие. Не знаю. Посмотрим, как стирают. Все, сегодня уже влог буду заканчивать. У меня уже все легли спать, дети спят. Вот, сейчас достирается белье, развешу и тоже будем уже отдыхать. Завтра пойду с утра провожу Эмиля в поездку. И все. Всем пока-пока. Всем спокойной ночи.